Приветствую всех беспокойных. Сегодня решил заморочиться со своими частотниками. В свое время приобрел частотный преобразователь какой-то корейской фирмы. Я даже не знаю, как он называется, я его покажу. И что-то мне не нравится, как он работает. Может, я не умею его настраивать. Может, еще какие-то проблемы. Может, с двигателем что-то не то. Но суть в том, что у меня появился новый частотничек на 3 киловатта, Danfoss. В них я, в принципе, уверен. У меня есть еще два, и они работают совершенно прекрасно, без малейших нареканий. Вот сейчас я переставлю камеру и дальше по ходу все покажу, расскажу. Вот у меня гриндер, движок 2,2 киловатта, подключен через частотный преобразователь. Вот, и когда он запускается, он издает странные звуки, и потом в процессе, когда я меняю скорость на ходу, он будет сейчас дергаться. Нет, смотрите. Вот свист меня этот напрягает. Сейчас рывков нет. Сейчас я на максимум вывел его. Вот пошли рычаги. Потом прекращаются, когда скорость принимает какое-то постоянное значение. Вот я. Вот что это такое? Я не знаю, может кто знает, подскажет. Вот такие вот проблемы существуют. Вот я грешу на частотник. Там огромное количество настроек, очень кривой мануал. Что с ним делать дальше, я не знаю. Вот хочу сейчас попробовать поменять на Danfoss. Он настраивается проще, он мне знаком. Ну и по результатам покажу. Сейчас я сниму частотничек. Вот. Корейского производства. Волшебная вещь. Но что-то я им недоволен. Так, ну вот, господа, я подключил частотник пока времянками. О, ну, по крайней мере, стартовал. Это уже хорошо. Сейчас я немножко повожикаюсь с настройками. Потом попробую запустить гриндер. Пока все на времянках. Все в тестовом режиме. Ну что, господа, сейчас я запущу частотник. Вернее, гриндер через новый частотник. И посмотрим на результат. Ну что, поехали понемножку добавлять частоту. Каких-то рывков я не вижу. А вот звук свистящий. О. А вот звучок явно присутствует. Ой.
сейчас на максимуме двигатель работает. Вернее, на номинальных оборотах, то есть я не добавлял частоты выше номинала. И присутствует какой-то звук, который мне не нравится. Ну, по крайней мере, рывков нет. Это уже хорошо. А сейчас добавлять будет. Вот сбросил буквально 5 Гц, да, сейчас работает на частоте 45,4 Гц. Звук пропал. Что это может быть? О! В общем, прямо скажем, я слегка разочарован и в недоумении нахожусь. Вероятно, проблема в двигателе. Что там может издавать такие звуки? Двигатель недавно перебирался специалистом. И мне очень не хочется верить, что он сделал что-то неправильно. Ладно, будем посмотреть. Всем пока.